Я так понимаю, что пока меня не было, и пока грипп пришел в город, что у нас нововведение в церкви, что служение только будет длиться 1,5 часа. За это время кто-то еще не успел приехать. И приедет, и служение уже закончилось, да? Давайте поэтому мы будем быстренько, в ногу со временем, будем пытаться побыстрее закончить сегодня. Псалом 45. Слышно меня там сзади? Сзади все хорошо слышно? Потому что я не буду кричать больше. Я же отвык говорить. Поэтому у меня голос слабый будет. Если микрофоны или операторы нам не помогут. Псалом 45. 45-й псалом. 45-й псалом. Слушайте, нормальный. Что-то тепло здесь. Слава Богу. Бог нам прибежище и сила. Скорый помощник в бедах. Наш брат, слушайте, это для вас тоже. Скорый помощник в бедах. Посему мы убоимся, хотя бы поколебалась земля, и горы двинулись в сердце морей, пусть шумят, воздымаются воды их, трясутся горы от волнения их, речные потоки веселят град Божий, святое святилище Всевышнего. Бог посреди его. Он не поколеблется. Бог поможет ему с раннего утра. Возшумели народы, двинулись царства. Всевышний дал глаз свой, и растаяла земля. Господь сил с нами. Бог Иакова, заступник наш. Придите и видите дела Господа, какие произвел Он опустошения на земле, прекращая брани до края земли, сокрушил лук и переломил копье, колесницы сожег огнем. Остановитесь и познайте, что я Господь, или я Бог. Буду превознесен в народах, превознесен на земле. Господь сил с нами, заступник наш, Бог Иакова. Итак, именно этот стих Бог мне дал. У меня была другая проповедь, но сегодня утром Бог мне дал это местописание. Псалом 45, не забудьте его. Мы будем его разбирать со 2 стиха. Бог нам прибежище и сила, скорый помощник в бедах. Бог хочет укрепить нас сегодня утром. И хочет, чтобы мы с вами укрепились в том, что у нас есть прибежище. Прибежище – это место, куда можно бежать. Это как банкер или как это бункеры. Вы знаете, во время Советского Союза есть такие подвалы, как бункеры, в случае, если Америка нападет. Бомбоубежище, да, тоже называется как бункеры. Бомбоубежище. Как место, куда можно спрятаться в случае, если начнется война. Вот это что-то подобное. Прибежище – это место, куда именно вбегают или убегают, чтобы скрыться от наступающей или наводящей бедствий. И вы знаете, такие моменты, Бог знает, что подобные моменты, как бедствия, неприятности, будут наступать. Хотим ли мы этого или не хотим?
будут моменты в нашей жизни, когда неприятности грянут на нас, как град из неба, или как эти грозы из неба, как молнии из неба. И нужно будет куда-то спрятаться. Особенно, когда ты начинаешь обнаруживаться, что нету помощи человеческих, в людских помощи. И что человеческие возможности иссякли. И иссякли себя, исчерпали всякие человеческие возможности. Тогда уже будут такие моменты, когда уже не на кого будет смотреть. Тогда Бог хотел всегда, чтобы его народ знал, что он не один. Все бы вы не проходили. Даже если вам кажется, что Бога нету рядом. Потому что часто бывают подобные случаи, что Бог якобы молчит. И его нету ни слуха, ни слуха, ни вида от него. Вообще, что есть ли он или его вообще нет. Но именно в таких ситуациях Бог хочет, чтобы мы включили измерение веры. Даже когда все море шумят, когда горы двигаются, когда земля трясется, когда все колебается под нашими ногами, когда кажется, что все разваливается, снесет, когда потопы разносятся справа и слева вокруг нас, и мы тоже не видим ни человеческой помощи не видны, ни людских, ни потусторонних сил не видны. Но Бог в это время хочет, чтобы мы знали, что праведник верою жить будет. Праведник верою жить будет. Если мы праведники, где-то нужно знать верою, что он где-то там рядом. Я его не вижу, не слышу, не ощущаю, но он где-то рядом. Но я знаю, что он где-то в контроле. Но все мутится, все движется, все разносится, но я знаю, что он где-то держит руку свою на пульсу. Или его рука на кнопке. Он нажмет, он может нажать кнопку стоп в любое время. Он есть тот невидимый гость, невидимая рука, которая правит над всеми. Он где-то здесь. Вот что Бог хотел, чтобы мы осознали и были твердо утверждены в этом. Итак, да скажет Израиль: Бог нам прибежище. Это дерзновение, это заявление, это смелое заявление. Эй, да, торгайте меня как хотите. Двиньтесь меня как хотите, раздирайте меня как хотите. Но моя уверенность, мое убеждение, моя крепость в этом. Бог нам прибежище. Бог не прибежище. Он там для меня. У меня есть прибежище. Как тогда воспользоваться этим прибежищем? Как в него скрыться-то? Когда ничего не помогает, найди время уединения, найди время укрытия, чтобы просто закрыться в нем. Он же твое убежище, но в убежище нужно бегать, нужно уметь бежать в убежище. Вы понимаете меня, да? Если нам прибежище, нужно уметь бежать в это убежище. Нисколько подсказки. Как же бежать в убежище, когда тебя разносишь со всех сторон? Первое, это, конечно, молитвой. Второе, это найти место, просто время, чтобы закрыться от всех. Просто закрыться от всех. И закрыться просто... закрыть себя самого просто в комнате и просто тупо кричи ему, просто тупо цепляйся за ним. Следующее,
ubejushe nada umet bejat. Каким еще способом можно убежать в убежище? Просто заяви и объяви пост. Просто все. Отказываю есть. Буду только цепляться с неба. Это мой род будет говорить только с Богом, не с мясом и не с едой. Просто с постом. Просто начните держать пульс молитвы поста Бога, перед Богом. Следующее, как можно вбежать в это убежище, это находить место Писания, обетование Божие, и цитировать место Писания. Цитировать место Писания и провозглашать место Писания над своей ситуацией. И следующий еще способ, как вбежать в это город-убежище, это просто набрать кассет проповедей, которые могут укрепить вас в данной ситуации. И просто его крутить тупо. С утра до вечера. Пускай говорит, пускай проповедь считает. Пускай проповедь просто там звучит. И это будет вас зарождать вас в веру. Вы просто слушаете слово. Чтобы не было, чтобы слова врага и обстоятельства не затмили ваши уши, ваши глаза, нужно слышать слова веры. Итак, Бог нам прибежище и сила. И когда мы вбежим в такое убежище, вы знаете, что мы обнаруживаем? Мы обнаруживаем, что Он, оказывается, скорый помощник. Беда. Но сначала Он прибежище. Если ты не воспользовался им как прибежище, не обнаружишь, что Он скорый помощник. Но когда мы уже сбежали вот так в него, тогда вы скоро обнаружите, что Он скорый помощник. Особенно в бедах. Давайте мы все скажем: Бог мое прибежище. Бог сила моя. Он мой скорый помощник в бедах. Он поспешит мне на помощь в моих бедах. Следующее. Посему не убоимся. Хотим отъябы поколебала земля. Вот почему не побоимся. Потому что в бедах наших Он скорый помощник. Но больше того, потому что мы его узнали как прибежище и вбежали в него. Бежали в него как прибежище, и мы обнаружили его скорый помощник. Посему не убоимся. Стоп. Очень важно, чтобы мы с вами знали. И есть определенные вообще заветы, которые каждый должен заключить самим собой. Есть определенные заветы, которые каждый должен заключить самим собой. То есть запретная зона. Допустим, запретная зона не будет блудить, допустим. Запретная зона никого не проклянут, допустим. Вот и подобная запретная зона, завет, который вы вместе с самим собой заключаете, это то, что Господь, что бы ни происходило, через чего бы я ни проходил, не буду бояться. Все, страх со мной ничего не будет иметь общего. Прочь страхом. Вот почему написано: посему не убоимся. Все, делай, что хочешь, но не убоюсь. Что только со мной не творят в последнее время. Но страх, я с ним не дружу, мы не родственники. Чтобы со мной не творились, только не страх. Творите со мной, что хотите. Когда надели на меня наручники, хотели тогда увезти, я начал смеяться и начал петь. Эти 6 или 8, они же куча милиционеров меня окружили меня. Они начали сказать, они сначала опешились, а потом сказали: ну смотри, на друг друга, ну смотри, они в таком удивлении,
Знаешь, они в шоке были. Такое впечатление, что это я их везу в СИЗО. Они меня в СИЗО. Только не страх. Только не страх. Вы должны прощаться страхом. Пускай самое худшее произойдет. А самое худшее, что может произойти, это смерть. Убьют. А если убьют, скорее встречу с ним. Только не страхом. Буду принимать то, что должно быть. То, что должно быть, будет. Боишься, не боишься, твой страх ничего не остановит. Но у нас другая причина, почему нет страха. Мы знаем, что он в контроле. Что мы знаем? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Как бы ни штормило, как бы ни поколебались эта земля, как бы горы эти не двинулись, как бы ни тряслись все вокруг, пусть трясутся, но он же Бог, и он же прибежище. Все. Не знаю как, но я знаю, что он будет в контроле. Он в контроле. Скажи, посмотри кому-то прямо в глаза и скажи: ты знаешь, что бы там ни было, Бог в контроле. Слава тебе, Господь! Аллилуйя! Пусть шумят, воздымаются воды их, трясутся горы от волнения их, речные потоки, пусть воздымаются воды их, трясутся горы, то это катастрофа, уже больше некуда. Это такая катаклизма уже происходит, такие катаклизмы, когда уже земля трясется и горы колеблются. Это уже значит хуже некуда. Но даже когда так, когда мы знаем верою, праведный-то верой жить будет, что он в контроле, посмотрите, что произойдет. Мы найдем с вами покой у реки Духа Святого, который в нас. У верующего из него потечет река Духа Святого. Дух Святой, это будет как у реки живой воды. Он будет успокаивать. Вот мы найдем покой у ног, у реки Духа Святого. Вот почему и написано 5 стих. Речные потоки. В это время, представьте себе, шумят, дымят, воздымаются воды, трусятся горы, земля колеблется. И в это время речные потоки веселят твое сердце. Речные потоки. Речные потоки. Все дымится вокруг, все колеблется, тут уже все, переворот, все, уже все разносит тебя. А в душе речные потоки. Речные потоки веселят град Божий. А мы же храм Бога живого. Речные потоки веселят твое сердце. Найдите это покой. Когда все вокруг вас, впечатление такое, что все тебя разнесет. Тебе уже в куски вообще уже все. Не то, что разнесет, уже в куски раздирает. Осознай покой от Духа. Осознай, Он во мне. Просто успокойся. И найди это успокоение в реки, потоки Духа Святого. Потоки Духа Святого, которые внутри нас. Речные потоки веселят град Божий. Святое жилище Всевышнего. Вот мы жилище Его. Град Божий внутри. Вот речные потоки. Не забудьте Духа Святого. Не забудьте Духа Святого. Когда все плохо, когда разносится все,
найдите этот мир с Духом Святым. Вот почему я лично считаю, что всем нам надо читать эту книгу «Фанаты Иисуса». Когда их выносят на расстрел, на костре, и на это самое, они бывали в таких мира, в таком мире, в таком покое, потому что они нашли источника внутри себя. Ребята, слушайте себя. Источник мира и покоя — это не приходит от того, что происходит вокруг и нас, с нами. То, что происходит вокруг и внешне, только будет приносить беспокойство. То, что происходит вокруг, в видимом мире, только приносит проблемы. Но покой может идти только с одного места, если ты это покой найдешь внутри себя. Все зависит от того, что внутри тебя происходит. Когда все это со мной происходит, допустим, люди говорят: пастор, как ты мог найти как ты мог быть в таком мире, в таком покое, как ты мог так спокойно? А потому что это зависит от того, кем ты живешь, чем ты живешь, внешними факторами или внутренними. Внутри себе ты найдешь, если источник твой внутри, в этом потоке ты всегда найдешь его, даже в самом большом катаклизме. Вот от этого зависит твой мир. Очень часто, вы знаете, что мы делаем? Мы ждем, кто позвонит. О, что скажут? И думаем, мы найдем утешение. О, может быть, хорошее что-то скажет теперь. О, может быть, кто-то сейчас принесет хорошую весть. Может быть, что-то... Нет, обычно те, которые приносят весть, всегда плохие приносят. Я вам скажу. 95%. Слушай. Поэтому лучше уже заранее найти свой покой изнутри. Пусть твой внутренний мир руководит твоими внешними реалиями. Пусть твой источник твой будет то, что внутри. И это внутренняя поддержка, это внутренняя сила определяет. Хорошо, если даже принесут добрую весть из внешней, оно тебя не влияет, ты уже был в мире. А если принесут плохой мир, плохой весть, то твой мир внутри должен перебороть это внешнее. Весть, которая приходит. Речные потоки. Скажите, речные потоки. В граде Божьем. В граде Божьем. Скажите, у меня находится, внутри меня находятся речные потоки Духа Святого. И я найду источник укрепления в этом потоке. Я найду источник веселья в этом потоке. Речном потоке Духа Святого, который во мне. Об этом и говорится дальше. Бог посреди его. Бог посреди вас или нет? В ком Бог живет? Поднимите руки. Бог посреди него. Пусть разносят, пусть раздробят мою кожу. Когда они дойдут туда до внутри, они его обнаружат там. Бог внутри его. Но главное же не в том, что Бог в человеке или нет. Допустим, два верующих. Бог в одном и Бог в другом. Но ситуация происходит, что это уже все. Сидим уже стал седой. Он уже стал седовать за 2 дня. Седой уже от проблем. Он уже все. Он уже похудел. Он уже переживает столько, потому что проблем много. А другой поет прославление, как Павел и Сила в темнице. Почему Бог живет и в том, и в другом? Один поет, другой сидит. Какая разница? Не в том, что Бога нету, а в том, в ком кто делает упование свое. В чем живем? Внутренними осознаниями истины Божьей или внешними реалиями того, что с нами происходит. Вот разница. Бог живет и там, Бог внутренний.
No este twoja nadежда uпование буде в нем, ты будешь в мире. Если ты забываешь за него, ты не утешаешься им, ты вообще и забудешь, что он вообще в тебе. И никто не будет знать. И помощь его не будет тебе помогать. Помощь его не будет тебя способствовать. Но когда ты ложишь веру твою в него, тогда высвобождается сила его. Сила Бога из его мощь высвобождается только когда мы карточкой веры запускаем. Или как мы используем карточки, да, чтобы деньги из ATM или как там. Банкомат. Из банкомата карточку снимаем деньги. Точно так же все, что у Бога есть, его сила, его мощь, только верою вот так надо снимать, как карточкой. Если пока мы не положим веру и упование наше на него, его сила не действует. И когда я начал петь и веселиться вот так, да, меня уже привезли в СИЗО. И сказали, чтобы начали раздеваться. Я начал раздеваться. И тут говорят, что, одевайся. Я говорю, что случилось? Мест тут нет. Бог скорый помощник в бедах. Но только после того, как ты уже свою веру вложил в как твое прибежище. Ты должен это доказать, потому что под пресс только тогда видно, это у тебя есть вера или нет. Когда все хорошо, не видно. Но когда именно беда, тогда видно, к кому ты прибегаешь. Когда ты уже забежал в это прибежище. Когда Давид и так далее, а ты радуешься в нем. Вот, ты доказал, что ты веру твою в него положил. Тогда высвобождается его мощь. И он прибегает, как скорый помощник, беда. Потом привезли меня брата. Я говорю, что случилось? Оказывается, откуда-то поступил звонок сверху. Его нельзя задержать. Еще пытаются. Поэтому у нас был пост на прошлой неделе. Кто-то постился здесь, да? Давайте будем продолжать держать посты хотя бы раз в неделю. Кто-нибудь, каждый в себя возьмет свой пост. И будем продолжать бороться за нашу свободу и победу нашу. Следующее. Бог посреди его, он не поколебнется, если он знает, что Бог посреди него. Вот именно в этом знании и уповании есть защита. Бог-то в другом тоже. Но он забывает об этом, когда проблема происходит. Он не полагает свое упование в нем. А только упованием, это верою, это высвобождается ресурса и возможности Бога. Когда ты тут же сомневаешься и тут же забываешь, оно не высвобождается. Но тот, который знает, что Бог во мне, он мое прибежище, он скоро поможет, он меня вырулит. Он вырулит эту ситуацию. Я не знаю, что он сделает, но что-нибудь сделает. Но я буду верить все равно. Пускай меня убивают и умирают, но убивают, уничтожают, но я все равно буду верить. Вот для них тут же сила Божьего зовут. Поэтому не поколебнется только тот, кто знает, что Бог посреди его. И что реки, потоки Божьи посреди него. И успокаивается в этом потоке. Вот Бог поможет такого. Бог поможет ему с раннего утра. Машакатарабаба. Шикеле монкобо. Бог поможет ему какого? С раннего утра. Бог поможет ему с какого? Не слышу. Не слышу. Пока куку бабая. Потому что он скорый помощник. Он бежит на помощь. Скорый. Немедленный. Скорый помощник. Я говорю, немедленный, а скорый. Поэтому с раннего утра. Господь, мы открываем свое сердце для Тебя прямо сейчас. Бог поможет ему с раннего утра. Мы принимаем Твое слово.
My провозглашаем Твою истину. Ты скоро поможешь, Ты поспеши нам помочь в бедах наших. И избавить и поможешь нам с раннего утра. Слава Тебе во имя Иисуса Христа. Восшумели народы, двинули царство. Всевышний же в это время дал глаз свой, и растаяла земля. Ситуация происходит, но в Божьем глазе есть решение всего. Я говорю, в Божьем глазе есть решение всего. В Божьем глазе. Господь дал глаз свой. И что вы думаете? Земля растаяла. Господь, пошли Твой глаз сегодня на все ситуации, которые переживают Твой народ. Пошли глаз Твой. Пошли глаз свой в эту семью. Пошли глаз свой в эти банки. Пошли глаз свой в эти обстоятельства. Пошли глаз свой в эти квартиры. Пошли глаз свой в эти органы власти. Пошли глаз свой этим противникам. Пошли глаз свой. Пошли глаз свой. И в Божьем глазе есть решение. В Божьем глазе есть избавление. В Божьем глазе есть помощь. И мы будем радоваться в нем. Мы будем уповать на него. Он прибежище наш, скорый помощник в бедах. Он упование наше. Он поместил в нас потоки его покоя и веселья, который веселит град Божий внутри. Он Бог наш посреди нас внутри. И поэтому поможет ему Бог. И прибежит к нему раннего утра на помощь. Господь прибежище наше. И пошло глаз свой. И растаются все наши обстоятельства. И все наши проблемы растаются как снег. И по глазу Господню. Слава Тебе, Господь. Итак, народ Божий, Господь сил с нами. Я говорю, Господь сил с нами. Он Господь всяких сил. И Он с нами. Господь сил ты с нами. Когда ты был с Иосифом в Египте, никто его не мог попрать. Господь сил с нами. Когда ты был с Даниилом в Вавилоне, никто не мог его устранить. И сегодня Господь сил. Ребята, Господь сил с вами. Не забудьте это. В этом ваше прибежище. В этом ваша помощь. В этом ваше избавление. Господь сил с нами. Бог Якова заступник наш. Это тот, кто заступает за нас. Он заступится за тебя. Я говорю, Господь заступится за тебя. Он ступится за нас во имя Иисуса. Он ступится за нас. Придите, мы будем потом говорить, как слова свидетельства, на весь народ и на весь мир. Придите и видите или смотрите дела Господне, какие произвел Он опустошение на земле, прекращая брани до края земли, сокрушил лук, и каждый будет иметь свое свидетельство. И переломи копье, колесницы зажег огнем, и мы скажем народам, остановитесь и познайте, что Он Бог. И Он будет превознесен в народах, превознесен на земле. Давайте станем. Будем провозглашать, что Он будет превознесен во всех наших ситуациях.
Провозглашай Господа над своими ситуациями, над своими проблемами, над своими бедами, над своими обстоятельствами. Подними твой голос. Провозгласи Господа. Провозгласи Господа. Провозгласи Господа. Выше бед, выше обстоятельства, выше проблемы, выше землетрясения, выше чем настаивание ситуации. Shakala la bakazando, kamangado koria la bakataya, ikeleteria la bokosa bababaya. Пока пастор будет говорить, мы сделаем пожертвование, настрой. Господи, в имя Иисуса, благодарим Тебя за свое ночное служение. Мы ставим себя под Твоим покровом. Покрой нас, Господь, Твоим облаком славы, света, как Ты был с Моисеем, с Иисусом Навином, так Ты и с нами. Мы торжествуем Твоей победы. И мы благодарим Тебя, Господь, за великое свидетельство, которое Ты отсюда выпустит на весь мир. И весь народ будет торжествовать и благодарить и радоваться в Тебе. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: